Еще раз расскажешь этот анекдот? Ты чего, а? О, чего это? Чего это тут так много рассыпали, а? Балдары, это снег, зима уже, ёлки. Пошли. Снег? Это же неприятно. Так, мне нужно в Выборг. По-моему, Зимбабве уже переполнен нашей попсятиной. Твоя работа. Терпимее надо быть как-то, они же скоро там уже независимости потребуют. Бубу, а ты что видишь? Песок. В смысле тепло. В смысле... Это Бо! Точно он, больше некого, бежим быстрее домой, бежим домой! Это ты, подлец, баньку топишь? Да так, чуть-чуть подправил. А то уж больно у вас тут дерьмовая погодка, доложу я вам. В Мурманске минус 30, в Новгороде минус 25, в Петербурге... В Петербурге? Плюс 28! Какой ужас! Нет, я больше так не могу! Ну, как вы, наверное, уже все знаете, в Петербурге наблюдается интереснейший климатический парадокс. Дело в том, что два циклона и три антициклона столкнулись. Ну а откуда все эти деревья, трава? Ты ж подправил только позавчера! Балда! Я ж подправил задним числом! За полгода где-то! Черт, скажи лучше сразу, чего ты не можешь? Тоже мне хлыщ нашелся! Новый год! А, черт! Во, забыли! Открывай чемодан! Фу, какие же вы все-таки гады! Забыли любимого питомца! Да ты спал! Не хотели будить тебя! Конечно, уснул! В вашем городе зимой темно как... Может, ты нам как подарок сделаешь что-нибудь со светом? Чтобы почаще светло было! Не-не-не, нафиг! Больно жирно! Планету я крутить не стану! Дикари, но вино, кстати, ничего так. Где эта инопланетная скотина? У себя на антресолях. А что? Чем ты это делал? Покажи, а? Покажи мне, чем ты это делал? Чем тебе тут надо? Чем ты погоду менял? Покажи мне. А чё? Ну вот этой мясорубкой, чё? Разжился здесь! Где ты прёшь-то сюда? Дай сюда эту хреновину! Это сложная хреновина, тебе нельзя, ты не справишься, да? О, смотри, опять толпа с вокзала идёт! Говорил подлецу Ахламону, не нажимай сам, а убеди! И что теперь? Город переполнен толстопузами с такими же толстыми кошельками. Ты за меня, гад, квартиру платить будешь? С меня уже 1000 баксов в месяц требуют. Да ладно, убедил. Снимай. И меня. Вроде никого нет, пошли. Да, жаль, конечно, что весь город не получилось. Ну да ладно, ты ключ-то взяла, ёлки-палки, от двора, или опять жопу морозит? Да взяла, сейчас. Ой, надо бы окно во двор прорубить. Лишь бы соседи не наложили. Как хотел бы я изменить наш климат. Как хотел бы я, чтобы...